Слава Иисусу Христу! Бог нам добр и милосерд. Царство Божие это не пища и питье, это мир, это праведность и это радость во Святом Духе. Писание говорит: кто Сим служит, тот угоден Богу и достойно, угоден людям и достойно одобрения от Бога. Друзья, самое главное, чтобы мы поняли, в чем смысл Евангелия. Потому что Божье Слово, оно нас призывает к определенным действиям и к, определенному, к определенным мотивам нашего сердца, чтобы наши мотивы нашего сердца, они совпадали с мотивами нашего Бога. А мотив нашего Бога – это любовь. Друзья, я знаю, что ну, вся Библия, она в принципе нам говорит о любви Бога, и, конечно же, сердце Бога раскрывается. И я хотел бы прочитать местописание. И мы с вами пойдем к молитве, к тому, который может дать свободу настоящую. Не просто, которую мы себе представляем, когда нас, может, никто не видит, никто не слышит. Мы себе там где-то ну, ищем, что-то ходим, куда хотим, что хотим, что хотим, то и делаем. Но когда мы понимаем и осознаем, которую свободу нам дает Дух Святой, тогда наше сердце, оно будет в мире. Описание а говорит, чтобы мы хранили мир. Второе, конечно же, это праведность. Почему? Потому что правильное состояние сердца. Это живая вера, которая тебя и меня может повести в присутствие Бога, потому что без веры Богу угодить невозможно. И Писание говорит, что наши отношения с Богом на этой земле, они реально сопровождаются верою, только по вере. И верою мы можем идти за Господом, потому что в жизни в нашей могут быть разные ситуации в жизни. И без веры Невозможно пройти многие ситуации в нашей жизни, и для нас с вами Дух Святой, который пришел от Бога, поселился в твоем и моем сердце. Он желает, чтобы мы с вами познавали Божье сердце, чтобы нам, Дух Святой, он хочет открывать нам сердце Бога, чтобы мы с вами уразумели и поняли э, вот именно вот то призвание, к чему нас Бог зовет. И смотрите, в Галатам написано такие слова. Пятая глава, написано так, «Итак, стойте в свободе, которую даровал нам Христос, и не подвергайтесь опять игу рабства. Вот, я, Павел, говорю вам, если вы обрезываетесь, не будет вам никакой пользы от Христа. еще свидетельствую всякому человеку, обрезывающемуся, что он должен исполнить весь закон. Вы, оправдывающие себя законом, остались без Христа» отпали от благодати, а мы духом ожидаем и надеемся праведности от веры, ибо во Христе Иисусе не имеет силы ни обрезания, ни необрезания, но вера, действующая любовью. Вышли хорошо, кто остановил вас, чтобы вы не покорялись истине, такое убеждение не от призывающего нас малая закваска заквашивает все тесто. Я уверен у вас в Господе, что вы не будете мыслить иначе, а смущающий вас, кто бы он ни был, понесет на себе осуждение. За что же гонят меня, братья, если я и теперь проповедую обрезание? Тогда соблазн креста прекратился бы. О, если бы удалены были возмущающие вас! В свободе призваны вы, братья, только бы свобода ваша не была поводом к угождению плоти, но любовью служите друг другу, ибо весь закон в одном слове заключается ⁇ люби ближнего твоего, как самого себя ⁇ Если же друг друга угрызаете и съедаете, берегитесь, чтобы не были истреблены друг другом. «Я говорю, поступайте по духу, и вы не будете исполнять вожделений плоти, ибо плоть желает противного духу, а дух противного плоти. Они друг другу противятся, так что вы не то делаете, что хотели бы». И последний, 25-26 стих, даже 24. «Но те, которые Христовы, распили плоть со страстями и похотями, если мы живем духом, то и по духу поступать должны. Не будем тщеславиться друг друга, раздражать друг другу, завидовать. Вот такое место Писания. Слово Божье в этой главе говорит два раза, апостол Павел напоминает, к свободе призваны мы, братья и сестры. Друзья, в чем эта свобода заключается? В том, что когда мы ходим по духу или живем по духу, мы по-настоящему в свободе. Почему? Потому что такое сердце, оно способно любить. Потому что жизнь в духе, жизнь в благодати, оно предусматривает хождение в любви. Друзья, тогда когда в нашем сердце отсутствует зло. И мы сегодня предстали пред лицо Господне. И мы сегодня можем посмотреть внимательно свою внутренность. Если я имею зависть, сварливость, не, ну, не, ну, знаете, такое, э, когда мы на друг друга не можем смотреть, друг друга не можем замечать. У нас проблема – это не есть свобода. Мы сегодня можем думать, мнимая такая свобода бывает, когда человек, ну, тому не подчиняется, тому не подчиняется, там непослушный, там что-то, ну, свое ищет. Но Писание говорит о свободе, которую дает Дух Святой, когда Божье присутствие, оно в твоей и в моей жизни, тогда наше сердце, но не может, Завидовать, оно не может превозноситься над ближним, оно не может делать зло ближнему, оно не может обманывать ближнего. Почему? Свобода внутри, человек живет реально в радости, реально в мире, реально в благодати. И к нас сегодня зовет Писание, чтобы мы ходили или жили по Духу, а это и есть быть в свободе или жить в благодати, друзья. И для нас с вами сегодня самое главное уразуметь, Писание нас говорит, чтобы в нашем сердце, в нашей жизни действовала вера, которая проявляет себя в любви. Чтобы эта вера, она вела нас в присутствие Бога. И мы с вами, друзья, можем сегодня понаблюдать за каждый, сегодня уже было замечено, каждый должен пронаблюдать. И когда Святой Дух приходит на служение в сердце человека, знаете, когда Божья благодать действует, тогда человеку не надо ничего говорить. Дух Святой, Писание говорит, самая главная его миссия, когда он придет, что он сделает? Обличит мир о грехе. Друзья, когда Дух Святой приходит в собрание, он начинает показывать на твои, на мои моменты, которые пред Богом, они мерзкие. И Бог желает тебе и дать свободу от того, что тебе мешает и тяготит. От чего у тебя радости нету, от чего у тебя мира нету, от того, что ты сегодня ходишь или ищешь своего, друзья. Человек, ищущий свое, он обязательно потеряет общение с Богом. Почему? Потому что Писание говорит, дела плоти, неизвестны. я их пропустил. Но вы сами, читая эти места Писание можете предусматривать И там и вражда, и ссоры И гнев, и раздражение Все это не несет мира В сердце, все, что, все это Разделяет нас с Богом И сегодня прекрасная возможность, друзья Предстать пред Богом С искренним сердцем Брат э, ну, э, Брат э, Миша Соловей, который проповедовал Здесь, он говорил Очень четко подметил Искреннее сердце, открытое сердце, и для нас с вами, друзья, есть прекрасная возможность приходить к Богу, открывая свои желания, свое сердце и говорить Господи, вот тут я не могу, не имею победы. Описание а говорит, что Он призвал тебя и меня жить в победе, ходить в победе и поступать по духу. И для нас с вами, друзья, это самое великое благословение, чтобы для нас с вами крест он был всегда. Почему? Потому что наша плоть, она должна быть распята со страстями и похотями, потому что если она не будет распята, мы не сможем угождать Богу, мы не сможем жить по духу и поступать по духу. А для нас с вами прекрасная привилегия сегодня, Прийти к присутствию Бога, прийти к престолу Божьей благодати, чтобы получить милость, друзья. У Бога всегда есть милость. Я неоднократно говорю, ну, знаете, у людей милости бывает нету. А вот у Бога всегда есть милость к Его детям. Друзья, каждый из вас, кто пережил Божье прикосновение, пережил э, духовное крещение, является Детем Божьим. И для нас с вами э, есть огромная или привилегия такая, как можно сказать, э, привилегия прийти к Нему, который дает милость, который прощает, который обновляет, который дает свободу, чтобы мы с вами в радости совершали это поприще, совершали свой путь спасения, друзья. Потому что Дух Святой, Он над Церковью, и Он желает, чтобы ты и я, мы жили в радости, в утешении от Духа Святого и в Его благословении. Друзья, будем идти в молитве к тому, который дает свободу и дает нам радость и великое утешение. Я, знаете, неоднократно, и я думаю, что каждый из вас, который переживал прикосновение Божьей руки, переживал прикосновение Божьего Духа в нашем сердце, приходил мир божественный, приходила радость совершенная, и человек реально, который переживший Божью славу, Божью милость, этот человек, он будет счастливый человек, он будет радостный человек. Почему? Потому что Дух Святой ⁇ это праведность, это мир и это радость во Святом Духе. Это и есть Царство Божье. Не там где-то далеко, оно может сегодня быть здесь у тебя внутри, в сердце. Потому что источник или дом его мы, ходящие, хранящие э, Дух Святой, чтобы мы сегодня имели общение с Богом. Поэтому, друзья, будем идти в молитве к тому, который дает свободу, а нам нужно будет потом дорожить этой свободой, ценить этой свободой. И знаете как э, в своей жизни помнить о том, что дух святой это очень нежная личность и его можно огорчить, его можно угасить, его можно пренебрегать, но друзья, это будет не всегда так. Придет день, когда каждому из нас нужно будет дать отчет и мы все пристанем предсудилище Господне и там надо будет дать отчет. И сегодня эта личность в твоем и моем сердце, и мы можем посмотреть: Он имеет свободу, Он наполняет, Он сегодня вдохновляет, Он сегодня утешает Твое и Мое сердце. Вот это очень важный момент. Поэтому, если у нас -то есть какие-то препятствия, то у Бога есть всегда милость, и это великое благословение для нас с вами. Будем идти к тому, который прощает милует и снисходит к нам. Аминь. Молимся. Боже верный.